Коллеги, добрый день! Рада вас приветствовать на сегодняшней авторской мастерской, которую нам представит Горбунова Анна Валерьевна, учитель информатики, школа 1573. Тема нашей сегодняшней авторской мастерской – использование Google форм при создании тестов и диагностических работ. Анна Валерьевна, пожалуйста, вам слово. Всем здравствуйте. Итак, Добрый сегодня я день. бы хотела... Да, здравствуйте. Сегодня я хотела бы вам рассказать и, в принципе, показать, как можно использовать Google формы при создании различных тестов и диагностических работ. Для начала немного теории, в принципе, что такое Google формы, и далее у нас будет практическая часть. Покажу, расскажу, как создавать Google формы, как, собственно, создавать тесты и, соответственно, выполнять проверку, автоматическую проверку этих тестов. Для начала, в чем заключается, в принципе, цель этого мероприятия, это научиться создавать интерактивные тесты с автоматической проверкой с помощью Google форм. Актуальность данного, в принципе, моего исследования и того, о чем я хотела бы рассказать, это особенно связано с условиями дистанционного обучения, с которыми мы все с вами сталкивались. То, что в условиях дистанционного обучения появляются проблемы, связанные с автоматизацией проверки знаний обучающихся. То есть, допустим, я столкнулась с тем, что нам отправляли работы, такие не совсем хорошего качества, в виде фотографий, это не совсем удобно проверять, и поэтому появилась такая необходимость технологии Google Form, которые позволяют эффективно решить данную проблему и создавать тесты, и автоматически их проверять, и оперативно, соответственно, учащиеся могут их нам отправлять буквально за минуту. Что же такое Google формы? Google формы – это онлайн-сервис для создания форм обратной связи, онлайн-тестирования и опросов. То есть, как правило, Google формы применяются не только в обучении, но и также в работе. Можно организовывать онлайн-регистрации на мероприятии, наверняка вы сталкивались, онлайн-исследования, сбор фидбэка, то есть какой-то отзывы на какое-либо выступление, какую-нибудь обратную связь, да, голосование и так далее, в том числе создание тестов. Какие же преимущества Google форм, в принципе, у нас есть? Во-первых, простота в использовании. В принципе, работать с Google формами очень просто. Я вам сегодня покажу. Это не сложнее, чем с Microsoft Word, и все очень интуитивно, да, удобный и понятный интерфейс. Далее доступность 24/7. Соответственно, форма хранится в облаке на Google диске. Вы можете получить доступ как с телефона, так и с компьютера, с любого устройства, с планшета и так далее. Можно так создавать, так и проходить эти формы. Далее индивидуальное оформление. Вы можете создать свой дизайн, загрузить свою картинку, допустим, или выбрать дизайн из тех, которые есть, определенный шаблон. Также это бесплатность, что наиболее важное, потому что это очень удобный инструмент, который является бесплатным, и все вот эти вот бесплатные функции, которые есть, мы можем использовать максимально эффективно. Далее мобильность, то, что с мобильного устройства дети могут проходить тесты, если у них вдруг нет доступа к компьютеру, тоже очень удобно. Все подстраивается, все адаптируется. И понятность. То есть тоже покажу, все вот эти ответы, которые приходят на Google формы, они собираются, есть определенная статистика, вы можете видеть количество баллов, все очень наглядно. То есть вам не нужно ничего самим, соответственно, эти данные собирать. И теперь я бы хотела показать, в принципе, как работают Google формы, как можно их создавать, как можно создавать тесты. Итак, значит, для начала, с чего хотела бы вам сейчас, секундочку. С чего хотела бы начать? С того, что для того, чтобы вы могли создавать Google формы, нужен Google Диск. То есть у вас должен быть аккаунт на Google, на сайте google.com. Это все абсолютно бесплатно. Я думаю, у многих есть. Если, например, у вас нет, то можно спокойно, легко создать обычная регистрация. Нужно пройти обычную регистрацию. Далее, для того, чтобы создать Google формы, вы заходите на свой Google Диск. Эти формы как раз-таки здесь и будут храниться. Слева сверху у нас есть кнопочка «Создать». Мы нажимаем на «Создать», и, соответственно, у нас есть разные варианты. Мы выбираем Google формы. Соответственно, переходим на новую страничку. Вы можете видеть шаблон форм. Для начала вы можете создать название данной формы. То есть вот
если вы слева, допустим, напишите название тест, то у вас название тест будет так же, как у документа, так и у вашего теста, допустим. Далее, справа здесь представлены 3 кнопки. Кнопка «Настроить тему», далее «Просмотр», сейчас посмотрим, что это значит, и «Настройки». Настроить тему, как я уже сказала, можно загрузить любую картинку, можно выбрать цвет любой из представленного списка, соответственно, это чисто визуальная составляющая. Далее «Просмотр». Очень важная кнопка, которая позволяет нам увидеть, как будет выглядеть тест в глазах уже детей, которым мы скинули ссылку, допустим. Далее. И третья кнопка «Настройки». Это самая важная для нас, в принципе, функция. Почему? Потому что вы не сможете создать тест с автоматической проверкой без настроек. Заходим во вкладку, нажимаем на кнопку «Настройки». У нас есть 3 разные категории. Нам нужно выбрать категорию «Тесты». Сейчас у нас такая функция «Тест» не включена. Для того, чтобы вы могли автоматически проверять тесты, вам нужно ее для начала включить. И сразу же у нас доступны вот эти вот кнопки меню, которые были серыми, которые были недоступны до этого. И вот эти важные 2 момента. У вас есть 2 варианта. Когда, допустим, у вас все тесты с выбором там одного и нескольких вариантов ответа без краткого ответа, вы можете показать оценку и количество баллов сразу после отправки формы. То есть вы нажимаете кнопочку, дети нажимают кнопочку «Отправить», и дети сразу же видят, сколько баллов они набрали, какие, соответственно, у них ошибки, прям четко по вопросам, и они могут проанализировать свои ответы. Есть также вариант после ручной проверки. Чаще всего этот пункт можно использовать именно когда у вас есть какие-то вопросы с кратким ответом. То есть дети должны написать, и вы должны самостоятельно их оценить. В данном случае, что немаловажно, этот пункт включает сбор адресов электронной почты. То есть сейчас я нажму «Сохранить». Вы можете видеть, что здесь вот появилась надпись «Адрес электронной почты». Этот пункт обязательный. Об этом свидетельствует звездочка. Значит, соответственно, как это работает? Когда вы проверяете вот эти вот тесты, я покажу, как мы это будем смотреть, все ответы, вы можете автоматически проставлять баллы самостоятельно. Как только вы все проверили, все проставили, вы нажимаете кнопочку «Отправить результат», и на ту почту, которую дети указали, придет вот эта вот вся сводка. Количество баллов, сколько правильных, неправильных ответов и так далее. То есть это работает таким образом. Соответственно, включили функцию «Тест», после этого переходим к созданию вопросов. Здесь вы можете видеть, что внизу есть шаблон, допустим, первого вопроса. Тут можно написать свой вопрос, там, допустим, вопрос 1. И далее вы можете, во-первых, выбирать, как будут выглядеть ответы на этот вопрос. Это может быть, как правило, используются следующие пункты. Тут их, в принципе, множество, но чаще всего используется выбор одного из списка, то есть один вариант ответа. Можно выбрать несколько из списка, то есть вы галочками можете поставить, какие варианты ответа, точнее, дети могут поставить, какие варианты ответа верные, соответственно, неверные. И текст строка, и текст абзац. В чем разница? Потому что если вы выбираете текст строка, это какой-то краткий ответ, буквально либо одно предложение, либо пару слов. Дальше как бы дети писать не могут. Если нужен развернутый ответ, вы можете выбрать пункт текст абзац, то есть дети будут писать, и форма будет увеличиваться и подстраиваться четко под, соответственно, текст ребенка, который отвечает на вопрос. Итак, далее, допустим, добавили вопрос, добавили варианты, тут нажатием левой кнопкой мыши появляются разные варианты, вы можете их редактировать, менять. Сейчас я не буду на это время тратить. Соответственно, вот, допустим, мы добавили 4 варианта ответа. И нам нужно настроить автопроверку. Тоже важный момент. У вас в левом нижнем углу появилась кнопочка ответа. Появилась она, потому что мы включили как раз-таки режим тест. Если вы не включите, забудете его включить, этой надписи не будет. Нажимаем на кнопочку ответы, и вы можете выбрать, какой правильный вариант ответа. Вы можете выбрать несколько или один правильный вариант ответа из списка. То есть, когда ребенок выберет правильный вариант ответа, ему автоматически будет представляться количество баллов. А количество баллов вы можете указывать здесь же. Сейчас у нас указано 0 баллов. Допустим, я считаю, что нужно поставить 1 балл за это задание. Нажимаем «Готово», и вы можете видеть, что вы выбрали вариант третий, и что выставляется 1 балл. Также вы можете выбрать, что вопрос будет обязательным. То есть, чтобы ребенок не пропустил какие-то вопросы, вы можете
так нажать на эту кнопку и добавлять разные вопросы. Вопросы добавляются нажатием вот в правом. Вот справа у нас есть такое меню, и самая первая кнопка «Добавить вопрос». Нажимаем на плюс и добавляем следующий вопрос и так далее. Допустим, добавили вопросы, настроили автопроверку и проверяем, как это будет выглядеть для детей. Также вот эта кнопочка «Просмотр». Нажимаем на просмотр и можете выбирать, ну вот в качестве ребенка, поучаствовать в роли ребенка, смотреть, какие варианты, посмотреть то, что кнопка «Отправить» работает, и дети видят, что 1 балл можно набрать за этот вопрос. Итак, и также что нам осталось? Нам осталось отправить данный тест детям и посмотреть, как будет автопроверка работать, и где, в принципе, можно посмотреть сводку. Я посмотрю на примере своего теста, который я когда-то создавала. Итак, далее, когда нужно вам отправить детям ссылку на тест? Есть кнопочка «Отправить», вот она синяя большая. И что важно, мы выбираем именно второй пункт, где мы можем отправить ссылку на данный тест. Сейчас ссылка очень длинная, но я рекомендую вам нажать на галочку у надписи «Короткий URL». То есть тут у вас получается такая коротенькая ссылка, вы можете нажать кнопку «Копировать», автоматически у вас слева появляется сообщение, то, что у нас скопировано в буфер обмена. Значит, вы можете куда угодно зайти там в чат WhatsApp, допустим, на компьютере, или каким-либо другим образом в домашнем задании разместить данную ссылку. И дети переходят по ссылке с мобильного устройства, с компьютера, могут пройти тест, нажать кнопочку «Отправить», и вы сможете увидеть все, что, ну, все их ответы. И теперь давайте посмотрим, допустим, да, у вас дети прошли ответы, вы прошли ваш тест, и посмотрим на примере теста, в принципе, как, секундочку, как это все выглядит. Так, вот у меня был тест. Значит, у нас есть пункт «Вопросы», там, где есть вопросы, которые вы редактируете, и есть вкладочка «Ответы». Вы можете видеть, что сейчас у нас статистика прогрузится. Для начала представлена статистика. Статистика по фамилиям и именам, которые тут есть. И тут, в принципе, я думаю, не особо важно. Что нам тут важно? Вы можете перейти на вкладку «Отдельный пользователь» и можете увидеть, что вот сейчас мой тест, ну, в тот момент мой тест прошли 12 человек. Мы можем видеть там фамилию ребенка, да, это тут, точнее, тут это я пробовала, вот второй, допустим. Можем видеть фамилию ребенка, класс, можем видеть, сколько баллов набрано. И также вы можете внизу увидеть, какие вот правильные ответы зеленым, или, соответственно, неправильные ответы горят красным и указано 0 баллов. Так вы можете, соответственно, проверять и видеть, в чем ошибся ребенок, и как-то проанализировать, там, где больше всего ошибок, сколько баллов набрали, и поставить оценку соответственно. В принципе, по практической части все. И так, небольшой итог, вывод, и далее сможете мне задать вопросы. То есть, исходя из того, что я вам рассказала и показала, мы можем сделать вывод, что Google формы, сейчас, секундочку, это отличный инструмент для создания автоматической проверки тестов, у которых есть множество преимуществ, для эффективной организации, особенно в рамках дистанционного обучения, да и в принципе можно использовать это в жизни. Считаю, что это довольно-таки удобный инструмент, и не нужно сидеть с бумажками, проверять, можно, допустим, на уроке дать эту ссылочку, если у вас там есть ноутбуки, допустим, да, компьютерный класс, и дети могут быстренько пройти, ответить, и вы сможете увидеть сразу же и поставить им, детям оценку. И также хотелось бы так узнать небольшое, ну, ваше мнение. Вы сможете сейчас с помощью телефона отсканировать QR-код, представленный здесь. Там будет буквально небольшая Google форма, которую создала с целью сбора фидбэка, сбора ответов на вот мое выступление. И попрошу вас тоже их пройти, чтобы я после выступления могла посмотреть и узнать, насколько вам, в принципе, было это все важно, полезно, и увидеть ваши комментарии. У меня все. Спасибо за внимание. Могу ответить на вопросы, если они есть. Анна Валерьевна, вижу, вопросов нет у коллег. Мгм. Хорошо. Спасибо вам огромное за полезную и интересную информацию. Спасибо Спасибо. большое. Спасибо большое.